Ладно, все, ребятки, мы заканчиваем. Сейчас мы вытащим наши спиннеры. Что ты там рвешь? Не надо, мы уже все. Я не ржу. Ты рвешь, я сказал. Ой, они горяченькие. Сейчас мы покажем, когда они остынут. Все, мы продолжили. Вот наши спиннеры. Пошла вон. Она свои спиннеры уже долбит. Тварь, смотрите, что... Вот мои. Красота. Смотрите. Потом в следующем видео я попробую его дома покрутить. Я его домой принесу. Попробую покрутить его. Ну, с этим почти все хорошо. Только смотрите, как он красиво выглядит. Нормально. Ну, нормально. Потому что он не был в эпицентре, как наши спиннеры. Да. 3 спиннера. Мои спиннеры вообще горели. Наши спиннеры. Ну ладно, ребята. Всем удачи, всем пока. Вы были на канале Зера. Подписывайтесь, ставьте лайки. Рассказывайте друзьям. Это мы все делали ради вас. Вот. Спиннеры. Наши спиннеры уже пережили войну. Аж вторую. Ну ладно, ребята. Пока. Goodbye, my life, goodbye.